Добрый день, друзья! Сегодня мы будем говорить про сейсмичность и подготовку катастрофического землетрясения в Калифорнии. В предыдущих роликах мы говорили и давали прогноз в Центральной Калифорнии и в Южной Калифорнии. На этом слайде вы видите сейсмичность в целом в Калифорнии и показана система, которая ответственна за катастрофические землетрясения в районе Калифорнии. Справа показаны разрывы при землетрясениях с магнитудой 7,1 и выше. Слева это карта сейсмической опасности, а справа плотность населения Калифорнии. Как в целом в Калифорнии проживает свыше 40 миллионов человек. Слева показаны землетрясения, смещения, которые произошли при землетрясении 1906 года в районе Сан-Франциско и землетрясение 1857 года, которое произошло в серединной части разлома Сан-Андреас, а также в южной части разлома Сан-Андреас. Это было землетрясение 1690 года. Справа показана вероятностная прогностическая карта ожидания сейсмического воздействия в районе Калифорнии, которая построена американскими сейсмологами. Эта карта функционирует и на сегодняшний день. Как мы видим, землетрясение, которое произошло в 2019 году с магнитудой 7,1, на этой карте вероятность ожидания такого землетрясения была меньше, чем 1%. То есть это говорит о том, что даже такая вероятностная карта, которая построена на 30 лет, и она отвечает за воздействие от землетрясений 6,7 и выше, даже такая технология не срабатывает для реального прогноза. В целом, несмотря на то, что разломы на поверхности в Калифорнии трассируются очень хорошо, но сложное взаимодействие этих разломов приводит к тому, что очень трудно прогнозировать, где и в какой промежуток времени сработает отдельный участок разлома. Вот здесь мы опять сравниваем нашу технологию прогноза с вероятностной технологией, которая разрабатывается в Калифорнии американскими сейсмологами. Слева показана технология или карта ожидания сейсмического воздействия в Калифорнии, вероятностная технология, основанная на регистрации движений на активных разломах. Эта технология довольно-таки дорогостоящая и позволяет оценить опасность с магнитудой больше, чем 6,7 за 30-летний период. Справа показан регион Калифорнии, который контролируется нами на основе метода сейсмической энтропии внутри сейсмических систем. Это геологические объемы среды, которые имеют конфигурацию на поверхности, а также глубину. Мы этот прогноз, контроль и прогноз делаем в рамках этих систем и подсистем, которые указаны на этом слайде. Если сравнить, то, как видим, мы контролируем землетрясение с магнитудой 5,6 и выше, начиная от 3 месяцев до нескольких лет. Собственно говоря, справа для региона в районе Сан-Франциско показана эта вероятностная технология, разрабатываемая американскими сейсмологами в рамках геологической службы США. Контролируются отдельные участки разломов и приводится вероятность землетрясений на этих участках. А метод сейсмической энтропии позволяет контролировать фактически взаимодействие этих разломов, поэтому удается исключить землетрясения на отдельных участках разломов и ожидать землетрясения в локальных участках. Это позволяет существенно поднять эффективность мониторинга и прогноза. Здесь мы прогнозируем землетрясение с магнитудой 5,6 и выше. Эта технология американская была применена и японскими сейсмологами, и была оценена вероятность землетрясений за 30-летний период для Японии. Эта карта создана в 2006 году, и, как мы видим, даже для региона Японии землетрясения, которые произошли в 2011 году, это Тохоку, оно попало в зону не совсем опасную, которая ожидалась по этой карте, а также землетрясение в 2016 году 7,3, которое вообще не попало в опасную зону. Так что эта вероятностная технология имеет существенные недостатки.
для прогноза. На сегодняшний день в Южной Калифорнии американскими сейсмологами ожидается катастрофическое землетрясение уже начиная с 2007 года. Вот на этом слайде вы видите моделирование ожидаемого землетрясения, которое было произведено в 2008 году. Это моделирование землетрясения с магнитудой 7,8. Как мы видим, здесь оно локализовано на сегменте разлома Сан-Андреас. На следующем слайде вы видите анимацию такого разрыва, который протягивается по разлому Сан-Андреас с юга на север, и его ответвление в районе Лос-Анджелеса, тоже повышенное сейсмическое воздействие. Но, как мы знаем прошло уже около 12 лет от этого моделирования, и до сих пор катастрофическое землетрясение в Калифорнии не произошло. За эти 12 лет периодически 2-3 года раз опять появляются прогнозы ожидания такого сильного землетрясения, которое на сегодняшний день опять не оправдывается. Значит, по нашей технологии на сегодняшний день, последние уже 20 лет, сам разлом Сан-Андреас, он заперт. На этой карте вы видите, что удается исключить сильное землетрясение в северной части системы Калифорния. Здесь исключается землетрясение с магнитудой больше, чем 7,7 методом сейсмической энтропии. Затем методом сейсмической энтропии при анализе подсистем мы исключили в южной части и северо-восточной части от разлома Сан-Андреас, как показано на этом слайде. И в этих зонах не ожидается землетрясение с магнитудой 7,7. И в дальнейшем нам удалось локализовать методом сейсмической энтропии опасную зону ожидания сильных землетрясений, указанной на этом слайде. То есть все другие регионы внутри этой большой системы Калифорния, они заперты на предмет землетрясения с магнитудой 7,7 и выше. Потому что здесь накоплена очень большая энтропия. При накоплении такой большой энтропии трансформные разломы запираются, и система консолидируется, и в таком случае возможно землетрясение в тех участках, в которых в прошлом не наблюдались сильные катастрофические землетрясения. Вот на сегодняшний день в этой зоне мы ожидаем землетрясение с магнитудой 7,8, начиная с 22 по 24 годы. На этом слайде слева в предыдущих двух роликах это обобщенная карта ожидания землетрясений слева с магнитудой меньше, чем 7. Вот эта сводная карта. И справа показана вероятностная карта опасности в зоне ожидания вот этого катастрофического землетрясения с магнитудой 7,8. И 22-24 годы здесь вероятность приблизится к 50%. Именно в этом промежутке мы ожидаем здесь катастрофическое землетрясение. Но в дальнейшем эта опасная зона не будет меняться, если не произойдет к 2025 году такое землетрясение, то вероятность землетрясения вот здесь указано, как будет возрастать. И ближе к 30 году уже вероятность будет очень большой. Возможно ли в таких зонах сильные землетрясения, которые показаны нами по методу сейсмической энтропии? Значит, за последние 5 лет именно эта зона ожидания сильного землетрясения катастрофического, которое мы прогнозируем на основе метода сейсмической энтропии, изучена американскими сейсмологами. На слайде слева показана эта зона Вентура, где хорошо исследована эта зона по профилю АА'. Здесь глубинное строение довольно хорошо изучено. Справа показан этот профиль. Он имеет такую ступенчатую структуру. И американскими сейсмологами показано, что здесь были палеоразрывы около 800 лет назад. То есть около 800 лет назад здесь наблюдалось землетрясение с магнитудой 7,7 и выше. И такая периодичность у них оценена по геологическим данным. Это в среднем 800 лет раз может произойти такое землетрясение. Вот эта структура трехмерная именно в районе Вентура, и наши оценки именно при таком большом накоплении
уровне энтропии может сработать вот такая сложная трехмерная структура именно в районе Вентура. Вот такова сегодня оценка катастрофического землетрясения в районе Калифорнии с магнитудой 7,7 и выше. Друзья, ставьте лайки и подписывайтесь на наш канал. Спасибо за внимание.